Вчерашний сильный ветер, очередные последствия. Здесь у нас было разветвление из 4 засохших деревьев, осины, скорее всего. И вчерашний ветер разложил их по разные стороны на 180 градусов друг от друга. Еще 2 дерева устрашающе нависают над тропинкой и готовы в любой момент обрушиться на землю. Ну и, возможно, даже на проходящих мимо людей. Вот такая вот картина.